городок, бульдозер, машины поставим. И вот это будет держаться? Нет. Будет. Если не сыпать, то только надо сыпать. Ну давай насыпем. Оттуда сюда 800 метров, да? Нет. Дальше туда 600 метров. 800 метров дороги. Здрасте. Все засыпьте, каток, бульдозер сюда пригоните. Все ямочно сделайте полностью здесь, что можно сделать. Значит, сейчас перед главный инженер сделает смету, изыщем возможности заасфальтировать. Я это Вы прекрасно понимаете, знаю. вот и все. Ну надо сделать быстро. Пока погода. Все. Прям с понедельника. Хорошо.